Знали бы, как больно. Ой. Да, колено дает о себе знать. Вроде разминочку провел, а все равно отдает, зараза. Ну так, стиснуть зубы и терпеть разные виды боли. Да еще не залит сегодня лед. Забили, короче, сейчас крещение. Вчера не залили, сегодня не залили. И, короче, снег нападал. Преодолеваю, блин, себя. Ну, хочется. Засиделся. Неделя сидения, 5 суток. Это лежание, блин, сидение. Лучше поболеть. Лучше пройти через боль. Но ожить, чем медленно, так долго мучиться. Так, никого не подрезать, а то у меня рука занята. Я как бы полуинвалид. Никаких разворотов, поворотов. Ай. Главное, затмение есть затмение. Термос пролился с чаем. Причем исключительно нас. Вроде закручивал, вроде заделывал. И на тебе, здрасте. Вылился практически на 3/4. Осталась несчастная кружка чаю, бляха. Ну, как говорится, на то эти всякие предсказания звездные. Фу. А, пока собираешься, боль уходит. Как только садишься отдыхать, все накатывает. Ай, все, уже ноги не держат, пора, наверное. Пора разуваться. Для акклиматизации хватит. Типа, галочку можно поставить. Выехал, покатался полчаса. Не сильно быстро, потому что лед плохой. Всегда можно отмазывать. Всем кай, короче. Всё. Вот сегодня просто красиво. Снежок идет. Как же не снять такое симпатичное? Даже из-за одной погодки. 14 градусов мороза всего. Такой вот легкий снежочек. Ну, незаметный практически. Эх, да, хреново быть больным. Поэтому не болейте.